Здравствуйте! Сейчас у нас небольшой обзор товара с AliExpress. На этот раз это самая недорогая умная розетка от Xiaomi Mi Wi-Fi. Это Wi-Fi версия. И датчик температуры Midge. Такой вот небольшой. Сначала датчик температуры посмотрим. Внутри инструкция. Инструкция на китайском. Вот смайлики для состояния температуры и влажности. Есть температура от 19 до 27 и влажность от 20% до 85%, то все отлично. Смайлик нейтральный. Основные характеристики. Это модель, название, вес 21 грамм, внутри батарейка на 3 вольта, 4.2 Bluetooth, диапазон измерения температуры от 0 до 60 градусов, погрешность 1/10, диапазон измерения влажности от 0 до 99%. Погрешность по измерению влажности 1%. Так, как я понимаю, это Bluetooth версия. Здесь стрим-скотч двухсторонний для крепления сзади. 3 отверстия. Одно большое. И вот такой вот экранчик. Размер действительно небольшой. 43 мм. Толщина 12,5 мм. Диагональ экранчика 37,8 мм. Так, посмотрим, как его открыть. Думаю, вот так открывается. Здесь литиевая батарейка CR2032 на 3 вольта. Какие-то два пинчика. Земля и сброс. Наверное, можно что-то там подпаять и сброс делать принудительно. Здесь защитная пленка. Возвращаем на место. Теперь попробуем включить датчик температуры и влажности и подключиться с помощью вот такого вот шлюза к умному дому от компании Xiaomi Mi Home. С помощью приложения Mi Home и шлюза GTV 3. Так, убираем защитную пленку от батарейки. 26,4. Здесь довольно жарко в комнате. Влажность 41%. Экран видно будет хорошо днем. Внизу индикатор уровня заряда батарейки. Под углом вот так вот он отображается. Сейчас его не показан, так как батарейка заряжена. А при естественном освещении будет видно хорошо. Теперь заходим в приложение Mi Home. Жмем кнопку «Добавить новое устройство». Включаем Bluetooth. Устройство поблизости. Сброса я не наблюдаю. Телефон нашел датчик температуры, Mi температур. Подключаемся. Скорее всего, сброс по питанию происходит. Видим, что датчик температуры и влажности успешно подключен. Выбираем комнату, называем как хотим. Жмем «Далее». Вот он подключился. Загружаются данные. Здесь будет график по температуре и по влажности. Когда наберется статистика. По дням, по неделям, по годам. Здесь в настройках детский режим есть. Написано, что он необходим для детей от 0 до 3 лет. Но чтобы температуру поддерживать от 20 до 24 и влажность от 45 до 70%. Если у вас есть BLE шлюз, Mi Home отправит вам уведомление, если вне этого диапазона будет температура и влажность. А BLE шлюз это... Вот этот шлюз и есть, он поддерживает Bluetooth Mesh. Так что датчик температуры подключился к шлюзу, а Mi Home обменивается уже через Wi-Fi, через обычный интернет со шлюзом. Вот такая вот связь. Хороший режим. Фаренгейты можно установить. Проверим наличие обновлений. Все окей. Автоматизация. События у него есть. Датчик температуры. Температура выше заданной, температура ниже заданной, влажность выше заданной и влажность ниже заданной. Вот указываем любую температуру и может выполнять какую-то автоматизацию. Если температура выше 27, допустим, тогда что-то сделать. Включить вентилятор, там кондиционер, типа того. Хороший датчик, можно разместить в любой комнате и из любого места смотреть, какая температура и влажность в помещении. Для его работы в качестве одной из составляющих умного дома необходим шлюз. Вот такой вот Bluetooth шлюз Midge GTV 3. Мультифункциональный шлюз.
Теперь посмотрим на самую недорогую умную розетку. Снимаем защитную пленку. Сзади основные характеристики указаны. Напряжение максимальное 250 вольт, максимальный ток 10 ампер. Диапазон рабочих температур от 0 до 40 градусов. Поддерживает Wi-Fi 2,4 ГГц. Также есть версия такой розетки ZigBee, но она, возможно, немного подороже. Открываем коробку. Так, внутри инструкция. Неинтересно. Так она выглядит. Здесь кнопка включения, выключения и сброса. Снизу такая вот австралийско-китайская вилка. Есть также еще европейская версия данной розетки. Но проблема в том, что европейская версия, насколько мне известно, не поддерживает регион Китай. А большинство умных вещей на текущий момент у Xiaomi европейские не поддерживают. Китайская версия с такой вот вилкой китайской рекомендую использовать в данном случае, если у вас европейские розетки. Такой вот переходник аукцион. Отличный переходник, негорючий материал. Обзор есть на канале, если кому интересно. Он хорошо сидит, в розетке практически не выступает. Также присутствует контакт заземления. Дешевые адаптеры я вам не рекомендую покупать для данной розетки, так как при серьезных нагрузках будет нагреваться. Это небезопасно. Вот видим, как плотно установлена розетка. Так, подключаем. И вот она почти не выступает. Умная розетка из неумной розетки. Вот ей можно управлять только с помощью кнопки. Включать-выключать. Давайте все-таки подключим через ваттметр данную розетку. Посмотрим, сколько она сама по себе потребляет. Вот включили. В выключенном состоянии сама розетка потребляет 1 ватт примерно. А в включенном состоянии 1,2 ватт. Давайте подключим Home данную розетку. Добавляем новое устройство. Включаем розетку. Вот он, нашел Mi Smart Plug. Wi-Fi версия. Подключаемся к роутеру. Она напрямую подключается к роутеру. Для ее работы, так я понимаю, не очень нужен шлюз. Но шлюз нужен для взаимодействия данной розетки с другими устройствами. Redmi AC 2100 версия. Есть обзор на канале. Новинка тоже от Xiaomi этого года. Двухдиапазонный 2,4 ГГц и 5 ГГц. Выбираем расположение. Вот такой вот плагин розетки. Кстати, она поддерживает голосовое управление, Alisa, Alexa и Google Home. Вот выключить, включить можно. Питание. Также можно установить таймер. Установить время включения, выключения. Можно несколько таймеров заводить. Например, вам нужно какое-то устройство включать и выключать в определенный промежуток времени в течение суток. Например, там какой-нибудь полив растений. Вы можете завести несколько таймеров. И по времени будет розетка работать. Либо по расписанию еще. Включать-выключать. Смотрим настройки индикатора. Можно включить и выключить. Этот индикатор не будет светиться. Так, проверим обновление. Текущая версия. Автоматизация. Вот такой вот есть датчик освещенности. Давайте создадим автоматизацию. Допустим, наступает ночь. Включаем свет с помощью умной розетки. Датчик освещенности ночь. 0 до 30 люкс. Затем сетевая розетка. Включить. Так, когда освещенность будет ниже 30 люкс, розетка включит свет. Имитируем, допустим, наступила ночь. Закрываем датчик освещенности. Вот включился свет. Он срабатывает быстрее, чем данные подгружаются в приложение. Также с помощью данного датчика освещенности можно управлять освещением умных светильников либо умных лампочек. Очень интересная вещь. А розетка работает, с автоматизацией также работает. Такой вот получился обзор. Ссылка для заказа умной розетки, датчика температуры и датчика освещенности, а также шлюза, который поддерживает Bluetooth Mesh, будет в описании к видео. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Пока.